прекрасная металлическая кровать из Икеи, которая очень подходит нам для интерьера, но через год эксплуатации она начала ужасно скрипеть. Просто невыносимый скрип, даже повернуться нельзя было. Я нашла выход из положения, купив вот такие штуки в Леруа, которые утеплители для труб. Посередине я сделала прорези. Одна, получается, плашка лежит сверху, вторая вставляется в эту штучку. И так я решила проблему, то есть скрип от кровати ушел, теперь можно ее эксплуатировать.